Мне Гораций ты. Ты мне Гораций. Стихнет гибель губ Джульеттиных в полушепоте этих живительных. Я люблю твой профиль, горящий по-свечному, смугло трепещущий в темноте посреди недели. Там снаружи гульба метели, мы, по сути, в бомбоубежище. Потому как вокруг революция, девальвация, кровь и крик. Здесь же я настолько люблю тебя, что между нами почти искрит. И в искристости стройной березковой затихает страх темноты. Ты читаешь на память Бродского, как молитву читаешь ты. Чуть собьешься и дальше ровненько. Про себя бы, да знай про то. Громче всей этой хреновой хроники новостей с мировых фронтов. Громче всякого громкого, что бы там ни гремело. Сердце мое, ты покуда вот так, полушепотом, мы с тобой ни за что не умрем. А жили так, каждый твари пахали в пьяном угаре, не зная горя, не видя гор. Звезды нам мигали, будто бы помогали, хоть, наверное, это, конечно, не тот глагол. Так мы жили. Поэты, сволочи, гитаристы, по любому пальцу в небо да попаду. Так одним было 20 и 20, другим за 30. Мы все вместе горели на нашем святом мангале и не верили в рай. Дело было слегка в аду. Мы ходили на Босха и воскресали на вписках, куличом закусывать Пасху, и смех и грех далеко было нашим играм до олимпийских. Я была в игре. И на сцену зайдя, раз за разом, срывала горло, а потом лечилась подругами и в Искарю. Потому что на самом деле хотелось в горы. И хоть чуточку знать, что не выгорит, что не умрем. Я влюблялась, как черт, на черте, на краю балансируя, пусть ни слухом, ни духом, что в ступ не впивался край. Вы не верили в рай, но шутили. Рожденным в России автоматом в рай. Вы шутили. А я-то верила, что отмолят нас, что и впрямь туда. Только в венах гудела кипучая, страшная молодость. Не вино, вода. Я их резала, пили, не резала было гордо мне, хоть вокруг и вопили про лютый дурной сушняк. Я-то знала, что разделяет меня и горы лишь один мой шаг. Я-то знала, не верила то, что теперь я вижу. Верно, грех да смех. Ступ не режет вершины, а значит, я тоже выше. Пусть и выше. Пусть и выгорело, но выше всех.